Давайте, чтобы обстановочку разрядить. Ну пока, слава Богу, тут все не на войне. Слава Богу. Страна в огне, мы не на войне. Вот так получилось. Наверное, только в Украине такое может быть. Давайте упустим подробности. Этот кусочек железа называется автомат Калашников. Информацию больше, меньше. Есть интернет, есть книжки. Тактико-технические характеристики, как они их называют можете почитать дома. Так вот как про кофемолку, про кофеварку. То же самое сейчас есть про автомат Калашникова. Мы с вами начнем с того, что с этим можно, можно, сделать и как это нужно делать. Начнем с того, что эта железачка сама по себе никакой угрозы никому не несет. Как только человек сознательный, гумасатин, сберет ее в руки, она начинает нести смерть. В первую очередь ему самому из-за того, что он не умеет ее пользоваться. Во вторую всем окружающим. Врагам, не врагам, не туда направил, не вовремя нажал, т.д. и т Начнем с того, что мы делаем, когда к нам в руки попадает автомат. Упускаем тот, который мы нашли и который вам дали. Дали боевые товарищи, дали на учениях, дали на стрельбах, т.д. и т Вы должны убедиться, что ваше оружие разряжено. Мы берем оружие в ручки, с правой стороны у него находится предохранитель, который имеет три положения. В самом верхнем положении оружие находится в режиме предохранения. То есть оно не дает вам взвести затвор. Оно не дает вам нажать на спусковой крючок. Отсюда и режим предохранения. Средний режим это режим автоматического огня. Опускаем в упор одиночное. Что Что в автоматическом, что в одиночном оружие стреляет. То есть оно уже на станок становится смертоносным само по себе. Поэтому, чтобы контролировать его, вы должны понять, что у вас должна быть мышка. Мышка это ваш пальчик. Мышка компьютерная на столе стоит, вы ей управляете курсор. Вот мышка. Она связана с головой. И сам по себе он сюда нажимать не будет. Только пока вы не получите команду. Предохранитель контролирует автомат, вы контролируете предохранитель. Я положил пальчик на коробочку и могу его прощупать. В перчатках, без перчаток, днем, ночью, зимой, в воде, неважно. Оружие снято с предохранителя в одиночном режиме. Если я подниму его автоматический огонь, у меня палец под ним ходит. Я уже знаю точно, что ночью, что не ночью. С закрытыми открытыми глазами, в дождь, снег, в туман у меня автомат в режиме автоматического огня. Поднимаем его вверх Нет предохранителя Оружие стоит на предохранителе То есть стрелять, когда мне надо, оно не будет Взяли оружие, сняли с предохранителя Обтянули затвор Патронов в патроннике нет ага, Убедились, патронов в патроннике нет Внимательно посмотрели Отпустили, проверили автоматику Спуск поставили на предохранитель Как бы безопасно Но Даже после этого вы обращаетесь с ним как с боевым и заряженным и тогда оно будет с вами дружить, вы будете дружить с ним. У вас лично от этой штуки никаких проблем не будет. Что делать? Дали в руки автомат, что я должен сделать сразу? Не мычим, отвечаем, ребят. Нет, не перезарядить. Проверь. Снимаю с предохранителя. Говорим, что молчим. Это вам Спасибо. надо больше, чем он все вместе взято. Проверяем, есть ли патрон в патроннике. Посмотрели. Если нет, отпускаю. Отпускаю. Проверяю автоматику. Спуск. Поставил на предохранитель. Но и после этого я ни в кого не тыкаю. Я даже сейчас в вас не тыкаю. С любым оружием, с игрушечным, берем страйкбольный автомат. Это страйкбольная версия, стреляет шариками, пластиками. Я все равно никого, ни в кого не имею права тыкать. Причем среди я его взял. Это игрушечное оружие. Повторяю, оружие само по себе не стреляет. Оружие контролируете вы, точнее ваш пальчик, который связан с головой напрямую. Значит, автомат Калашникова питается из магазинов. Кто-то называет их коробочками. Вообще это магазин. Патронный магазин. Стандартный на 30 патронов. На данный момент у меня модель 105-го Калашникова калибра 7,62. Большая разница видно. Вот это вот магазинчик калибра 7,62. А вот это калибра 5,45. Это прямее, да? То есть, если я в темноте возьму его в руки, я должен понять, что это не мой магазин, он не подойдет, сюда, он не будет стрелять. 762 имеет такую круглую форму из-за патронов. Патроны имеют бутылочную форму. Когда их складывают один на другой, они выгибаются бес. Только из-за этого он такой формы. Он просто не может быть прямым. Нереально. Геометрия не позволяет. Здесь патроны имеют меньший конус, поэтому сам магазин короче, легче за счет того, что меньше боеприпаса, тогда это. -то. Об этом еще поговорим. Мне попался в руки магазин. Если он пустой, это хорошо. Если здесь есть патроны, я могу понять, полный ли он или полупустой. Если он полный, вот в этом окошечке торчит донышко гиви. Значит, здесь 30 штук. Но опять же, даже если есть 30 штук, я должен проверить его работоспособность. Мы просто зажимаем пальцем. Если он утапливается и возвращается назад, вероятность того, что он работает велика. Ну, не мешает его встряхнуть, для того, чтобы патроны стали на свои места. Они внутри, внутри складываются вот так, вот лестница. Значит, пластиковые, пластиковые магазины, в принципе, не подвержены проблемам, потому что он не деформируется. Он либо ломается, либо разваливается, но не деформируется. Надо сумасшедший настрел с него, чтобы он приклинил. Вот железные магазины имеют одну проблемку. Сразу обо всем поговорим, чтобы не было скучно. Они мнутся. Если он мнется, здесь зажимается пружинкой, потом в конечном итоге ни патроны, ни подаватель. Подавать патроны не будут. А для вас это очень важно. Вы должны проверить свое оружие, работает оно или нет. Не стреляет проверили, снарядили, имеете патроны в наличии, получили команду, либо у вас есть необходимость установить магазин в автомат. Очень невеселая штучка, лично мне не нравится. У большинства винтовок мира здесь пистолетный тип заряжания. У автомата Калашникова очень мудреный. Рычаг, вы должны попасть зубом, должны попасть зубом. А, зубом зацепились, защелкнули. На вид вроде бы все очень просто. Внутри есть полоска за который цепляется вот этот зуб. Вы обязательно должны этим зубом зацепиться. Иначе, если вы этого не сделаете, магазин вылезет. Масик, я знаю тоже, какой я хочу, но не могу себе его позволить. Значит, смотрите, на этом автомате, на современных автоматах, есть выпрессовка. Есть выпрессовочка. Днем, когда вы учитесь, когда вы учитесь, когда вы делаете это первый раз, это ваш ориентир. В принципе, зуб, зуб, если мы его вставляем прям вот эту выпрессовку показывает вам, где это должно быть. Вот это для попробовать. Для начинающих вообще рекомендую развернуть автомат и понять, куда же оно там цепляется. Для того, чтобы вы понимали, как это работает. Ага. Все, я понял, как это делать. То есть мне надо, мне надо попробовать. Это человеческая моторика. Днем, ночью, вы потом к этому привыкнете. Но и поначалу, честное слово, даже у взрослых мужиков, которые служили в армии 20 лет назад, бежали в оружие, происходят вот такие вещи. А в бою это чревато смертью его личной, смертью боевого товарища, кого угодно. Если уж так интересно, в двух словах расскажу о работе, о работе, чтобы это в дальнейшем пригодится. Он работает за счет отвода пороховых газов из канала ствола в газовую камеру. Звучит угрожающе, все очень просто. Пулька, когда пробивается капсуль, она выдает кучу газа. В калибре 762 до 3 литров газа. Весь этот газ с сумасшедшей скоростью влетает в ствол влетает ствол, толкает пулю, пуля пролетает по стволу, а часть газа, вот здесь вот есть отверстие, в газовую камеру, заходит в газовую камеру, давит на поршень, естественно, затвор отходит назад под давлением этого газа. Стреляна гильза, вылетает в окошко, тень прям тебе в кеп. Да? Поймать его. При возврате, при возврате затвора назад досылает новый патрон в патрон. Напугал, что получается. Новый патрон в патрон. Оружие опять готово в бой. Это в одиночном варианте. В автоматическом варианте затвор у вас будет делать так. То есть эта часть подвижная, не забывайте об этом. Если вы возьмете вот так автомат и будете пытаться стрелять, вы останетесь без пальцев. Тебя тоже напугал, все нормально. Значит, получается. Повторяю еще раз. Сняли с предохранителя, патрон в патроник, оружие готово к бою, ваш предохранитель работает. Этот снят, а вот этот работает. Потому что пока вы не сделаете вот так, выстрела не будет. Вы контролируете оружие, а не оружие контролирует вас. Ну, теперь перейдем к фокусам. Это все что А теперь фокусы. Э -э Поработали мы с перезарядкой. У нас, к счастью, две руки, не одна. Не мешало бы еще две, было бы вообще отлично. Перезарядили мы автомат левой рукой. Кто служил в советской армии, делал это вот таким вот парадным образом. Правой ручкой заглянули, сняли с предохранителя, взвели. Очень эффективно и надежно, сто процентов все получилось. Ну, американцам скучно, им надо повыпендриваться. Они это делают так. сняли, как пистолет вывернули, поставили на место, повернули, сняли с предупредителя, взвели, поломал. Ну, должно всегда быть три. Сняли, с да, дядя поломал. Взвели, отпустили. Это вариант, вариант матов. Матовцы так работают. Все пошло от их работы. У них Предохранители э, затворы с другой стороны Слева, либо сзади Поэтому леворукая работа для них это нормально То есть у них правая рука всегда удерживает И у вас, собственно говоря, оружие Поэтому оружие всегда готово к бою Что бы я с ним ни делал У меня патрон в патронике, магазина нет Но оно может один раз выстрелить Я его продолжаю удерживать в том направлении, куда я буду стрелять Опять же я вижу, куда я, смотрел, куда я буду стрелять Поставил, я готов к бою Я в принципе могу открыть огонь Нужно патрон в патронике. Патрон загнали в патрон. Оружие готово к бою не нужно стрелять, поставки на предохранение. Опять же, я сделал это левой рукой, я могу сделать это и правой рукой. То есть я говорю о том, что, опять же, вы играете с оружием, не оно с вами. Гитарист, который играет правой рукой, не всегда сможет это сделать, перевернуть гитару, сыграть левой. А вы должны это уметь. Вообще автомат Калашникова — оружие для леворутых. Есть левши? Левшей нет? Чего вы все сюда пришли? Так вот. По поводу левшей. Если бы я был левша, я бы держал оружие вот так. Что я имею? Я вижу предохранитель, мне никуда заглядывать не надо. Затвор у меня под правую руку, я опять же его вижу. Мне надо проконтролировать. Я отвел, посмотрел. Поэтому автомат Калашниковое оружие для левой руки. И нам приходится подстроиться под него, а не оно подстраивается под нас. Сделали суть, поставили на противник. Это одна из тренировок. Вам просто достаточно взять оружие в левую руку, и вы уже себя будете некомфортно чувствовать. То есть для того, чтобы загнать, догнать это все до идеала, вы должны работать с оружием в самых неподходящих для этого местах. Зайдите, просто зайдите в туалет. И вы поймете, что в туалете вы сможете, вот так вам будет перезаряжаться комфортно. Стеночки узкие, вам там неудобно. Вот так вы уже в туалете перезаряжаться не будете, не влезете просто. Я утрирую насчет туалета, неважно. Вы можете попасть между двух стен вот так. Известись вы сможете только вот таким образом. И все это надо делать. Ну, поставьте вообще, я могу быть плоским, я это сделаю. Работаем дальше. Есть у нас такие ребята в Ираке, мусульмане. Они вообще веселые ребята. Они если бы могли, то на ишаках бы за собой автоматы возили. Ленивые до коллапса. У них заканчиваются патроны. Они не делают как натовцы. Они делают вот так. Оружие готово к фокусу, но его тоже надо уметь. Когда-то это может пригодиться, банально. У автомата Калашникова нет предохранителя. Хотелось бы его иметь. Но если сделать вот так, вы в режиме ожидания, у вас есть время поменять магазинчик. В принципе, ваше оружие имеет предохранитель. Опять же, это вот пальчик. Вы думаете головой, что вы делаете. Вы можете также прихватить и левой рукой. У вас есть время, вы смотрите. У вас все равно нет патрона, смысл. Вы, вы никому не нужны. Вас все ждут. Чем быстрее вы это сделаете, тем быстрее оружие будет готово к бою. Всем нравится М, М16, М4, многим. Мне тоже очень нравится. Поэтому нравится делать вот так. У них взвод. Взводится. Взводится. Чем бы я его не взял, он взведется. Чему я это показываю? Задача сделать, выполнить. Вас все ждут. Не надо думать о а советской армии. Мне сказали делать только так. Тебе рут прикрой, огня, пацаны ложатся. А ты делаешь так, как тебя учили в советской армии. Задача запустить машинку. Если ее так возьму, она будет стрелять? Я думаю, будет. В чем проблема? У тебя нет времени переворачивать оружие. Веди огонь. Просто не забывай о подвижных частях. Забудьте все инструкции. Инструкция одна. Не стрелять в свои. Палец на спусковом крючке только тогда, когда ты должен стрелять. Это не снайперская винтовка. Времени снять с предохранителя нужно секунды. Вы сняли? Сняли. Выстрелили. Все. Причем даже российский спецназ хваленый ходит с оружием, поставленным на предохранитель. Потому что если он спотыкнется, упадет, нечаянно выстрелит, он демаскирует все группы, погибнет вся группа. Чем наши хуже? Я не хочу, чтобы наши ребята гибнули. Похоже на фокусы, но если они это будут иметь, уметь, и вы тоже в том числе. Не дай бог, что это все придет сюда, а вдруг придет. Не надо бояться автомата. Он ваш, это ваш, это ваш кусок железа, вы контролируете его. Вот я взял, да, военные скажут неправильно. А я скажу правильно. Я не дам никому дернуть Затвор на моем автомате. Попробуйте взвести его на меня. Это мой затвор. Никто его дергать не будет. При этом я это могу сделать. Если мне нужно. Следующий фокус. Есть такое понятие. Какой я еще не половал автомат? Еще одно. Поляки. Вроде в НАТО. Но мы ж поляки. Они в смысле. Они меняют магазинчик, так как это делают натовцы, но надо отличаться. Но зачем им сюда лезть, они это делают сами. Промахнуться, в принципе, нереально. Даже если вы аж со ствола будете тянуть руку, оружие готово к бою. Но это та же работа на 45 градусов. В принципе, вы можете удерживать автомат в Вот вам ваша советская работа, к которой вы привыкли. Никто не запрещает держать оружие. Он специально сделан так, чтобы его не разрывало при разрыве боеприпасов. Держите за ручку пистолет. Взяли этот пистолет, я это даже так могу сделать. Мне задача взвести оружие, оно должно быть готово к бою. У меня нет времени с ним играть. Если оно будет на меня создавать проблемы, это не мое оружие, это кусок металлолома. <coughs> Работаем. Дальше. Что касается перезарядок, что-то такое интересное. Самое лучшее в этом плане россияне. Лучшее. Я не хочу, это наш противник, его надо недооценивать. Ну, ребята, что это? Вот это что такое? Я лично себе напоминаю обезьяну, которая, простите, правой рукой держит, а левой чешет. Но надо уметь. Бывают разные варианты. Бывает, что ты не можешь сюда руку просунуть. Опять же скажу, откуда у них это взялось. В бронетехнике зачастую здесь места нет. Поэтому вот такой вариант для бронетехники очень хороший. Тут тебе мешает сделать. Надо знать. Это язык противника, его надо понимать. Отсюда же и пошла работа в помещении, когда он засылает Э таким образом, плоский стал себе, и все. Не забывайте, что можно оружие взводить, в принципе, об что угодно. Этот жалко, сейчас будет истерика у хозяина. <связать> а Просто к чему я говорю? Простота автомата Калашников, вам достаточно пройтись вдоль дерева и взвести его. Вам нужны обе руки, вы крепко его удерживаете. Патрон в патрон, патроннике, да! Взвели, цель достигнута, кто сказал, что это неправильно? Если бы я продавал машину, я бы продал все. <къех> Поставили. По поводу предохранителя вначале упустил, никто меня не спросил. Вот эта вещь, она вот такая нежная, не с завода. С завода ее бывает невозможно снять, даже взрослый мужик берет и начинает с нее играть. Вы ее должны попустить. Это касается всех. Ну, попадется оружие в руки. Она отгибается, что полнее у нас. Если нет чего-то более надежного под рукой. Берем шомпол, с этой стороны есть промежуток, пальчиком удержали, поддели, поддели шомполом и через шомпол вывели в наружу. Ну это я умничаю, можно и рукой, но зачем мне напрягаться. Очень нежненько, хотите, можете это делать шомполом. Но ну, опять же, это я делаю красиво, зачем, если можно просто отжать его, не поломайте. Так, под пружиним. до тех пор, пока ваш предохранитель не станет вот таким. Опять же, к чему это? Ночью, у тебя нет времени, тебе надо снять оружие с предохранителя. А ты начинаешь с ним играть. Кстати, насчет вот этого как паранойя. С СКСа прилепили. Такой нюансик, как бы, но про него не надо забывать. Во-первых, он не так шумит, когда это нужно сделать тихонечко, чтобы тебя никто не услышал. Тоже не забываем. Нет, нет мелочей. Оружие очень простое, но мелочей в нем нет. Возвращаем шомпол на место и поговорим о типах перезарядки магазинов. Когда магазин надо менять? Дети знают, красавцы. лубишься, рубишься в Battlefield, да, там. Сейчас я кое-что вам расскажу, будете выигрывать в батлфилде, будете играть на самых сложных уровнях. Есть несколько типов перезаряд. Оружие без магазина, ему нужен магазин. Вставляем магазинчик. Опять же, для чего? Для того, чтобы оружие превратилось из куска железа в реально реальную машину. Сняли с предохранителя, догнали потом в патронник. Та да, да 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 как говорят американцы, манана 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 манана. На полном серьезе, похоже, да, на выстрел. Манана манана. И раз манана закончилась. О чем это говорит? Либо клин, либо клин, либо закончились боеприпасы. В принципе, в некоторых странах приучивают отвести проверить. Сначала, прежде чем снимать магазин, может быть, просто вылетел нестрелянный патрон, вы работаете дальше. Профессионалы считают боеприпасы, нам с вами до профессионалов далеко. В идеале в Советской Армии просто снимали магазин, но ну, опять же я делаю это очень удобнее, водили и продолжали вести бой дальше. Куда делся этот магазин, там положили, обычно не ложат. Кидают, в армии их было дохерища, даже на учения ходили, собирали по, полигону. по полигону. Скинули. В принципе, вынужденно, Он не будет стрелять, да, если я не вставлю магазин. То же самое в бою, это вынужденная перезарядка. Он пустой я вынужден его меняю. Снял, я вынужден поменять. Это называется вынужденная перезарядка магазина. Но есть еще, есть еще тактическая перезарядка магазина. Ну, не тактично, иду к женщине, у меня полупустой магазин, надо тактично перезарядиться. Что такое тактическая перезарядка? Мне надо прикрыть товарища. Он не своим голосом вырещит, ранен, брат, прикрой, помоги, спаси. Разрывает горло, хрип, так как я. А я с 10 патронами в магазине начинаю его героически крыть. Он пробегает пол дистанции. Огонь прикрытия закончился. Товарищ погиб, а, моя, а меня совесть мучает до конца моих дней. Что мы должны сделать с моим боевым товарищем? Вместе. Мы должны тактически перезарядиться. Или тактично по отношению к друг другу. Мы снимаем. Мы снимаем, берем полный магазинчик, накладываем его на мой магазин старый, в котором всего 10 патронов тактично, тактично эти 10 патронов вложим к себе в кармашек. Опять же, я сейчас покажу, как это делается полностью. Заряжаем тридцаточку и говорим напарнику, я готов, крою. Но он в этот момент сделал то же самое. И у нас тактично 60 патронов на двоих. Не тактически, а тактично. Он добегает с огнем, я прикрываю, все счастливы, мы профессионалы. Если мы этого тактично по отношению к друг к другу не сделали, мы тактические лохи, в принципе. Ничего сложного в этом нет. Если вы будете знать об этом, вы можете это вспомнить. А делать этот фокус в принципе так. Мне надо тактично перезарядиться. Я себе тактично наложил, снял. Я могу тут же вставить этот. Зачем мне рыпаться? Все, я готов к бою. А этим магазином я его взвел. Я просто не трачу время. У меня его нет. Опять же, еще вариант. Вынужденная перезарядка. Это когда я не думаю о магазинах. Я его выкинул, взвел. Но почему я это делаю левой рукой? Я вставил. Зачем мне делать лишнее движение? Удержал, взвел. Я все равно готов буду. Просто голова. Вы должны работать с оружием так, как удобно вам, а не так, как удобно ему. Помните, что затвор классный, чтобы вам не побило руку поменяли с правой стороны. Если вы поменяли на левую, приучите себя брать правой рукой за цевье, а не за магазин. Просто можете остаться без пачек. Все, много, много ума не надо. Для того, чтобы сильно не париться, нет у вас возможности. Не можете вы, вы не левша. Переложите автомат на левую руку, удерживая его правую. Есть люди, которые умудряются целиться правом. Но он это сделал. Если все будет так, вы будете пробовать крутить, вертеть. Страйкбольный автомат. Возьмите дома пластмассовый, похожий. Привыкните к оружию. Привыкните, мы выживем вместе с этой штукой. Потому что патроны автомат это комплекс, а патрон автомат и вы это уже сила. В принципе, ничего нового я вам не рассказал. Все придумали до меня. У меня просто длинный язык. Я показал вам шоу. Всем спасибо, надеюсь, не пригодится. Есть вопросы, подходите, ответим.